Всем привет! Сегодня у нас опять автомобильная тема и опять эта дверь. Сгорел динамик в двери. Думаю, либо отремонтирую, либо куплю какую-то другую акустику. И заодно хочу показать, как разбирается дверь. Для начала открутим саморез снизу. Теперь нам надо снять вот эту штуку. Поддергиваем ее. Так, тут несколько клипс. Отщелкиваем. Наверх вот так вот надо выдернуть. Оп. Вот. Здесь у нас раз, два и три должна быть клипсы, но ее отломил нехороший тонировщик, который разбирал дверь. Это точно так же у нас отщелкивается, но намного проще. Здесь вот самая жесткая клипса вот здесь стоит. Вот эти две еще не жесткие. Включаем от шлейфа. Опа. Наши стеклоподъемнички, блокировка, два. Здесь мы видим два самореза, раз, два. Откручиваем их. Получилось у нас всего 3 болта. Теперь отщелкиваем всю обшивку вокруг. Тоже на клипсах. Аккуратненько. Начнем снизу. И поддергиваем немножко вверх. Вот здесь у нас уплотнительная резинка на зеркале висит, вот она. Вот мы и сняли обшивку. И пока я еще не начал делать кран, хочу вам посоветовать кое-что насчет двери. Если у вас в салоне появилась вода и вы не можете найти источник, то это скорее всего дверь. То есть дверь, вот эту если отклеить, из двери начнет стекаться вот в эту емкость вода и вниз, либо сюда. Вообще вот просто через дверь будет попадать вам в салон. У меня была такая проблема лично. И вот наш заветный динамичек. Давайте его снимем, посмотрим, что с ним случилось. Так вот. Здесь у нас нужен ключик на 10. Откручиваем. Динамик сгорел конкретно. Сама мембрана заклинила. Не ходит туда-сюда. То есть он аж заклинил. Это внутри обмотка сгорела. Сгорела очень даже так хорошо. Вода туда ничего не попадала. Просто подошел срок. Итак, сюда теперь надо какой-то динамик другой придумать. Итак, выпилил я оттуда динамик. Ставил маковский. И даже не пришлось изобретать велосипед. Тут два шурупа как раз подошли вот под эти штучки. Ну еще я силиконом промажу все это, сядет плотнее. Сейчас хочу проверить, так как колонка была чуть ниже, ляжет ли она вместе с обшивкой или нет. Сейчас скорее всего шумоизоляцию куплю вместо вот этого говна. С той стороны тоже все поменяю, естественно. И поставлю человеческую шумоизоляцию. Так, вот так вот. Так, проверить бы еще это, будет играть, нет. Будет ли она дребезжать, задевать решетку. Сейчас мы это тоже проверим. Соединим пару проводков. Нам надо вот эту вот
провода спаять вот с этими. Так, еще плюс-минус угадать бы. Тот провод, что с полосочкой, это у нас плюс. Как временно замотал провода. Установим, посмотрим, как сейчас будет она. Пойдет, нет. Здесь была еще клипса, кстати, ее надо было открутить. Она куда-то вылетела. Полностью переключил звук на эту колонку. Звук отличный. Осталось доделать. И с той стороны снять такую хрень, сотворить с колонкой. Дома спаяю. Так, шумку куплю, наверное, сейчас съезжу. Купил вот такую вот шумку. Это не СТП, что-то ЛПТ какой-то, хрен знает. В общем, пойдет. СТП слишком дорого выходит. 600 рублей лист, 1000 на 600 миллиметров. Дороговато. Так, вот это говно. Кусок вот это у меня остался от момента. Монтажный клей. Так что монтажным клеем не вздумайте клеить такие вещи. Такая фигня получится. Теперь надо все это оттирать. Теперь обработаем все 646 растворителем. И попробуем устранить причину скрипа. У нас когда закрываешь, ставим скрипит. Я вижу, в чем причина скрипа. Тут такая речка идет металлическая, по ней пластмасса. Вот это скорее всего скрипит. Возьмем силикончиком. Сейчас все движущие части будем обрабатывать. О, слышно, как скрипит? Вот здесь у нас скрипит. Здесь этот поролон спрашивается. Купил пионерские колонки. Маковские оставлю сзади. Здесь залил герметиком по кругу. На герметик прям просто посадил. Здесь спаял как надо, по-человечески. С родным разъемом. Посмотрим, как будет звучать. Здесь уже все обклеил. Как видите. Видите микрофон? Включим. Не СТПшка, ну что-то другое. Мне больше понравилось, что она тоньше и дешевле. Нормально, пойдет. Давайте проверим, как она у нас звучит теперь. За счет того, что все отверстия практически закрыты, шумоизоляция, и внутри там полностью тоже закрыты. За счет этого получается эффект колонки баса. Ништяк звук. Лишнего, походу, наклеил. Здесь, оказывается, поролон вставляется как направляющая. Ну а теперь дверь номер 2. Снимаем эту хрень. Липкая гадость. Липнет на руки вообще. Неделя штук с растворителем отходит.
В магазине сказали, что 2 мотков должно хватить на всю машину. Мне кое-как на 2 двери хватило. Раскатываем это все в войну. На этом мой обзор закончен. Думал, что еще буду сейчас делать полную шумку всего автомобиля, но по финансам просто не потяну. Это говна кусок стоит дешево. Не помню, как называется эта хрень. Лучше клейте СТП. А СТП у нас дорого. Если в другом городе буду проезжать, найду подешевле, то обязательно куплю. И проклею всю машину. Самое сложное это двери, остальное. Что там, салон разобрать, наклеить. На этом все. Всем пока.